Спасибо за возможность поприветствовать уважаемую аудиторию. Действительно, мы сегодня переживаем, наша страна переживает очень сложные моменты. И именно сейчас интеллектуальная собственность приобретает все больше и больше значения. Рано или поздно все эти наши невзгоды закончатся, и наша страна с подписанием ассоциации с Евросоюзом должна стать более привлекательной для инвестиций. А одним из залогов привлекательности это все-таки является защита прав интеллектуальной собственности, потому что как к нам будут приходить инвесторы со своими товарами, которые они будут маркировать и товарными знаками, это будут и патенты на изобретение, это будут и промышленные образцы, так и наши производители будут выходить на выходить на европейский рынок, а для этого необходимо, чтобы они были ознакомлены с, с правилами именно поведения на европейском рынке. Они должны в первую очередь, выходя, защитить свои права, а не просто выходить стихийно. Они должны знать регулятивные нормы, и поэтому наша в первую очередь наша основная задача всех присутствующих это и патентные поверенные и адвокаты помочь как нашим производителям при выходе на европейский рынок, так и помочь иностранным инвесторам, которые будут приходить на украинский рынок и создать благоприятную основу для их бизнеса. Спасибо большое.